Ответ на тот вопрос, на который текстом сложно написать ответ, который был бы понятен всем. А именно, почему происходит вот этот звук. То есть вторая скорость, сверление мы ставим, то есть 2100 оборотов. И во время работы мы слышим такой стук. Да, то есть данный стук обусловлен работой системы блокировки шпинделя внутри редуктора. И если снять сверлильный патрон или включить первую скорость, уменьшив частоту вращения, то бишь снизив воздействие инерции сверлильного патрона на сам шпиндель, то бишь и на блокировку шпинделя, этот звук исчезает. Опять же, это абсолютно нормальная работа шуруповерта и системы блокировки шпинделя. Здесь этого звука нет. Это 550 оборотов, а 2100 оборотов. В момент возникновения этого звука вы видите, останавливается патрон, то есть двигатель уже остановился, а патрон еще немножко поворачивается. То есть это тоже абсолютно нормально. Не обращайте на это внимание, это работа нормальная механизма, который позволяет нам использовать одногильзовый сверлильный патрон, а не двухгильзовый, как у обычных двуударных дрелей. Надеюсь, опять же, этот видеоответ был полезен. Подписка, лайк, как говорится, или дизлайк, как удобно. Всем пока.